You're not bugging? You fucking moms. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Fuck your moms. Fuck your moms. Fucking normies. По рецепту вообще все легально. Fucking normies. Заебал ты шнур. Сука, нормальный шнур не мог принести мне, что ли, а? Я ему скрипку дал, а он мне шнур нормальный не мог принести. Я ему целую скрипку свою отдал, на которую я играл всю жизнь играл на скрипке, блядь. А он мне нахуй шнур дал, хуёвый. Сука, почему вы молчите насчет ядерных отходов? Сука, почему вы молчите насчет продажных этих? Ёбаных, здесь нет ни одного журналиста нормального, они все продажные, ни один обо мне не напишет ничего. Полицейские отпиздили меня просто так. Мою статью удалили, блядь, а их... Про них сделали охуительную статью, какие они герои. Избили какого-то мужика, блядь, по заявлению какой-то женщины, блядь. Это просто пиздец, блядь, что творится, сука. Грета Тунберг, сука. Приезжай в мой город, блядь. Приезжай в мой город, сука, блядь. Банкиры, блядь, вы заебали! Пастырь бородатая, ты не бородатый, чмо! Я видел тебя рекламирующим частный банк! Блядь, ублюдок, сука! Фак тебе, паста! Ты не бородатый, чмо! Паста не бородатый, чмо! И поздний, сука, ебаный, пошел на хуй поздний! Я бы хотел тебя встретить! На улицу и уебать, блядь! Костик ебаный, ты пидор! Ты хуйсос! Я толерантно отношусь со всей толерантностью, но ты пидорас, Костик! Иди нахуй! С нашей страны нахуй! Ублюдки, блядь! Сука, они отключили отопление и горячую воду, когда коронавирус в разгаре, а за ним прислали мне уведомление в ЧС о том, что будет шторм и ужасный холод. А затем, блядь, знаешь что? Они сообщают, по радио здесь, блядь, орёт, что, блядь, от коронавируса зашкаливающее число людей умирает, блядь, и заболело в нашем городе. Неудивительно, потреет до сих пор отключенный, блядь, ублюдки, сука, нахуй, блядь, заебали ебаные школы, ебаный директор сам, я ему факт показал, прямо в усы ему. Несравный, неблагодарный ублюдок, я сколько рисовал картин, панно огромное написал. Ублюдок для детишек мастер-класс проводил по рисованию. Ублюдок, сука, ебаный, сидит на своем месте. Усатый, мудак, директор, получи факт в лицо, пидорас. Толерантно отношусь, толерантно, я толерантно отношусь, это просто выражение такое. Директор, директор, иди ты нахуй, директор. Я хочу рисовать просто на стенах моего города. Понимаешь? Thank you. показывают, боевых оленей, куколков, всяких дегенератов показывают, заебали. Я просто встал. Наступают последние времена. Мы превращаемся в тени. Уёбищная тварь прокляла меня! Уёбищная тварь! Чтоб ты сдохла, желаю тебе всем сердцем, обрюшая, жирная мразь! Not for shaming. Уродливая мразь, которую ненавидит весь русский народ! По фамилии Раут! Мелкая! Как пуш, блядь, прокляла меня, и я охуенно заболел. Пусть тебе вернется болезнь 100 раз сильнее. Я люблю тебя, моя детка. Я люблю тебя, моя детка. Мы с тобой живем на ядерных отходах. Мы с тобой живем на ядерных отходах, блядь, чё ты? Непонятного, блядь, почему никто не наденет на голову тарелку с говном? Потому что в знак протеста. Пиздец. Кто сумасшедший, блядь? Те, кто живут на ядерных отходах, или тот, кто об этом кричит? Я сумасшедший, блядь. Для вас я сумасшедший. Меня ждет Денис Вай. I love you, Денис Вай. Хороший парень. Он любит, любит, любит меня еще в Таиланде есть, которая любит меня. Сука, это не Леди Бой. Это просто девушка, блядь. А Денис Вайт это парень, но он любит меня. И я ценю это, мне похуй, ты нормальный парень. Лучше, блядь, чем с уёбищными долбоёбами. Но хуй я попаду в Польшу или в Таиланд теперь, потому что на всю жизнь закрыли границу этой ебучей Северной Кореи, блядь, Китая, сука, даже Китай богаче стал, охуевшие олигархи заебали, все здесь заебало, мне заебало сидеть дома в одиночной камере, выхожу на улицу, не с кем пообщаться, блядь, Денис Вайт, спаси меня, блядь, ты любишь меня, Денис Вайт, спаси меня, никто меня любит здесь так, как ты. Здесь нищая страна, и девушкам всем нужны лишь бабки. Давайте это все смоем, как волна. Пройдя. Скоро я умру, скоро я умру, скоро я умру, скоро я умру. Прощай, Денис Вайт, прощай, Диана, прощай, Денис Вайт, прощай, Диана. Единственные, кто любят меня. За пределами этой моей родной страны, за которую умирали мои деды, блядь, и мои предки здесь были рабами, и никто меня теперь не любит, блядь, здесь. Воспитало государство, потреблятство. Понимаешь, блядь? Приезжай сюда, блядь, Денис Свай, приезжай сюда. Я приеду, я хочу приехать к тебе, Диана, блядь. Мы будем заниматься любовью и делать детей, новых рабов для этой системы, нового мирового порядка, который делает элита. Они уже не живут здесь, они живут скоро на другой планете, блядь, ощупайся, это все не сказки. Все бухают в моем городе, все курят в моем городе, мирмерские сигареты. Они так смеются, словно вечно проживут. Будь у меня огнемет или М-16 несколько штук с гранатами разрывными, и у каждого из нас что-то бы здесь изменилось. Ни к чему не призываю. Здесь нет ничего, оружия никого нет, все в порядке. Я просто люблю тебя. Я просто люблю тебя. Хочешь, я спрею эту полосню со своего ебла. Тебе не нравится, да? Никому не нравится, да? Да никому здесь не нравлюсь, да, я сумасшедший, да. Мне государство нихуя не дает денег на лекарства, блядь. Мне нужны лекарства, нейролептик я выпил. Мне остается мало, нейролептика это ёбаная Валента Фа! Я ненавижу тебя, чтоб вы все там окочурились, блядь, Валента Фа! Уничтожена на путь, Валента Фа! Мерзкий! Валента Фа, мерзкий скам, Валента Фа, мерзкий скам. Давай, подавай на меня в суд, блядь. Я приду на суд и буду резать себе грудь и сдохну, блядь. Пока не сдохну, потому что ты, сука, за полгода, за год увеличила цену на нейролептики в 2 раза, блядь. Ты охуел, охуевшая пидорасина обокрала. Я толерантно отношусь. Обокрала, блядь, советский народ! Весь русский народ обокрал, пидорасы, несколько пидорасов там жируют на доллары! Ну, против пидорасов я ничего не имею, я толерант. Денис Вайт, не обижайся. Я люблю тебя, Денис Вайт, я люблю тебя, Диана из Таиланда, но ты не леди-бой, ты нормально, ты обычная девушка, ты просто девушка, блядь. Я люблю тебя, блядь, но я ненавижу Валента Фа. Они заебали своей жадностью, эта чертова корпорация, чтобы она сдохла на их облом.